Так, теперь э, давайте поговорим о подготовке наших растений, об осенней подготовке. Это комплексная подготовка. Э, мы выпускаем все препараты, которые нужны и для подготовки почвы, и для, и для обработки по листу. Вот. Сейчас давайте о, о листовых обработках поговорим. У нас есть э, Криопротектор, это антифриз, биорост антифриз виноград. Такой вот, вот, вот так он выглядит. Вот сзади расклад, как, что в нем находится, какие микроэлементы и как применять. То есть на канистре вся инструкция есть также. Вот, это криопротектор. Не только криопротектор, он и наращивает клетку, но он, в нем находятся такие кислоты и биожидкости, которые нужны клетке для того, чтобы она, смогла сделать оболочку свою эластичной, мембрану, ну, мембрану свою. Все. И даже если критический мороз, который внутри ну, внутриклеточная влага замерзла и ее рас, ну, расперла, знаете, как бочку железную замерзла, и вода расширилась и ее разорвала, то клеточка, она мембрана расширилась, потом опять сузилась. Все, и растение сохранило, клетка сохранила свою жизнеспособность, что и растет дальше. Вот. Особенно вот для винограда это очень хорошо, на винограде это особо, ну, особо проявляется э, наша, наша задача, чтобы наша лоза и рукава наши, да, чтобы они не вымерзли Поэтому мы их должны обработать, хорошо обработать этим препаратом На 10 литров воды, его дается 800 грамм, и все обрабатывается полностью и лоза и рукава, и листики, все обрабатывается. Все, мы все растительные клетки должны насытить этими жидкостями. Ну так, для понимания. Вот, все, и мы, мы уже помогли очень сильно растению. Мы клеточке дали пиролидин, пиролидон, дали кислоты, янтарную, молочную, вот, гликолевую кислоту. И легко сразу все построить, свой иммунитет улучшить. И набраться еще внутри сахаров. Ну, грубо говоря, жиру набраться, у которого порог замерзания еще выше, чем у воды. И эластичная оболочка. Все. И клетка не вымерзнет. Все. Мы сохраним нашу лозу, наши рукава. Какую, ну, самое нужное нам надо. Оно не вымерзнет. Это уже проверено много лет, но только сейчас мы теперь вот уже показываем это и через ребят болеров. Да. Вот. И второй рекомендуемый препарат. Опять же, да, бактерий Симбиоз барфаля вот так оно выглядит. Вот набор этих бактерий, все, набор, и тут и грибочек есть, все, и их продуценты, то есть их культуральная жидкость, в которых тоже очень много витаминов, очень много ауксинов, гибрилинов, все как для клеточки. Это все родные клетки. И они будут защищать, даже будет, холод, будет сырая, сырая зима, а туда не залезет никакая спора, никакого вредителя, потому что там уже наши триллионы правильных бактерий, которые симбиотики до нашей клеточки и которые ее защищают. И она хорошо перезимует и войдет в весну. И с весны, как только потеплеет, уже опять же эти эндофиты продолжат дальше, бактерии эндофиты продолжат дальше кормить клеточку сразу же, с первого же дня вегетации. Вот смысл этих двух препаратов. В комплексе их вносить. И а этого надо ему в зиму дать 700 грамм на 10 литров. То есть этого 800 грамм, это 800 на 10 литров. И все обработать. Все, и, и вы получите и, и, и защиту, и кривопротекцию, и фунгицидную, и сектицидную защиту, и кормление, эндофиты еще. Все. И все это бюджетно выходит. Вот такой вот смысл. Так, теперь обработка одна, одной осенней хватает. Все. А одной осенней. Но нужны и весенние обработки. Весной, перед заморозками, видим, что заморозки. Взяли, обработали. Все. Заморозки прошли, пошли теплые дни. Клеточка растет, растет, множится, множится. У меня новые клетки выросли, которым тоже нужны опять эти биожидкости, чтобы криопротекцию поднять. Видите, по прогнозу, мороз, за два, за три дня, за день хотя бы, обработали. Все клеточки опять этими биожидкостями наполнились опять, собрались правильно опять растянулись, стянулись, не вымерзли. Вот весь процесс.